Я хочу начать с тем, что почему люди часто не могут жениться. Сколько здесь находятся мужчины или женщины, особенно мужчины и женщины, которые не замужем и не женаты? Помашите рукой. Не вижу. Выше. Именно на балконе, в фойе, везде в зале. Помашите рукой. Хорошо. Почему же так происходит? Что мешает человеку? Что мешает людям жениться или выходить замуж? Что мешает? Какие причины? Почему люди часто не могут? Что мешает людям определиться с супругой или спутником жизни? Но вы помните, самая главная тема, общая тема будет такая, как найти спутника жизни. Но под этим будет 5 разных подразделений. Первое подразделение, которое я хочу смотреть, это что мешает людям найти и определиться спутником жизни. Первое. Когда люди боятся брать на себя ответственность, стать женой, или боятся брать на себя ответственность, стать мужем, когда это самая главная причина, они боятся. Боязнь ответственность брака. И боязнь, чтобы действительно понести все необходимые функции мужа или жены. Второе. 2. Когда женщины видят каждом мужчине своего будущего мужа. Это проблема. Или наоборот, когда глазки мужчины бегают, и мужчины видят каждой женщине своей жены. Он не может определиться. Ему тяжело. Нужно понять нам, что брак это не то, что мы делаем сами. Это не выбор наш. Это должен быть выбор Бога. Если мы хотим делать сами выборы, тогда глазки будут бегать. Тогда мы будем видеть каждую женщину или мужчину наш супруга. Надо полагаться на Бога. Следующее. Зачастую мужчины не могут выйти замуж, не могут жениться, потому что они ищут идеальную женщину. Они ищут идеальную женщину. Потому что они говорят, в этой девушке она интеллигентная, мне нравится ее ум. А в этой она красивая, мне нравится ее тело. А в этой она интересная, общается, она жизнерадостная. А это, если вы такой, вы никогда не женитесь. Забудьте о женитьбе. Потому что нету идеальной женщины и нету идеального мужчины. Вам надо понять о том, что выбор, значит где-то выиграть, где-то проигрывать. Но если что-то недостаточно, чего-то недостаточно вашей супруге, Бог поэтому вам и дает этого супруга, чтобы вы заполнили и восполнили друг друга, чтобы вы балансировали друг друга. Следующее. Очень часто люди не могут определиться с супругами и партнером жизни по одной причине, потому что у них нет этики в общении с мужчиной или с женщиной. Если у женщины, как это понять, нет этики общения? Допустим, у женщины, у кого нет этики общения, она влюбляется, она общается с мужчинами и видит каждый мужчина. Женщина начинает видеть мужчину не человека, а мужчину. Значит, у нее нет здравого общения, у нее нет этики. Нельзя видеть мужчину, будущего мужа, или партнера, или мужчину, или потенциального мужа. Нужно видеть мужчину человека, прежде всего. Друга, знакомого, коллега и так далее. И с женщинами, с мужчинами то же самое. Когда мужчины видят каждую женщину, свою потенциальную жену, начинают анализировать.
нам надо прежде всего научиться видеть друг друга как человека. И если мы верующие, написано, что относитесь друг к другу, братья относятся к сестрам, как к сестрам во Христе. Почему мы говорим братья и сестры? Как к сестрам, не как женщина и мужчина. Как к сестрам и братьям. Следующее. Почему зачастую люди не могут жениться, определиться с супругой? Очень часто многие становятся супердуховными. Мужчины, вы знаете себя, ждут, пока будет какое-то супер откровение или сверхъестественное откровение. Но в принципе, самое большое супер откровение – это тот Дух Святой, который внутри вас. Самое главное супер откровение – это вождение Духа Святого. Это подсказка сердца и совести. Они, которые ждут, пока сон приснится, или ангел появится, или гром грянет с неба. Из-за такой причины тоже многие не могут жениться. Следующее. Многие зачастую не могут жениться, потому что не общаются с верующими. Потому что нету, просто логические причины, нету места, где знакомиться. Нету возможности. Вот есть люди, которые ходят в церковь по 10 лет, из-за того, что они перестали ходить на встречи, на вечера и так далее, потому что там нету верующих. Потому что нет альтернативных христианских вечеров или христианских встреч, христианских таких места, где они могли бы встретиться. На служение не получится, потому что мы все на Бога смотрим. Либо не участвуют в служении активно, либо не ходят на домашние группы активно, или в их домашней группе конкретно нету никого. То есть надо общаться с людьми, чтобы жениться или чтобы выйти замуж, чтобы на вас обратили внимание, вам надо общаться с людьми. Вы не можете просто жить монахической жизнью и ожидать, что кто-то вас заметит. То это просто логические вещи. Следующее. Зачастую мужчины не могут определиться спутниками жизни. Зачастую потому, что они остались мальчиками, так и не выросли. Мужчины не осознали, что такое быть мужчиной. Из-за того, что они не определили свою роль, не поняли свою роль, не стали взрослыми, женщины не могут согласиться выйти замуж за них. Женщины часто им будут давать отбой. То есть они не стали зрелыми во всех направлениях. Следующее. Зачастую мужчины или женщины не смогут выйти замуж или определиться с супругом, спутником жизни, если, слушайте внимательно, важно, если они зависимы от порнографии, мастурбации и так далее. Если вы зависимы от таких вещей, вы уже удовлетворяете себя, поэтому зачем муж и жена? Поэтому многие люди так часто не могут. Это грех. Следующее. Почему люди не могут, зачастую не могут определиться с мужем, особенно женщины. Когда женщины становятся слишком, как это сказать, когда очень хотят выйти замуж, когда прямо на женщине написано, что хочу выйти замуж, берите меня. Когда женщина доходит до такого состояния, что уже всем ясно, что она хочет выйти замуж, что она ходит, как-то непонятно. То она одевается нездорово, да? То она рекламирует себя, да? Женщины, чтобы вы знали, как только что мужчины замечают это возле вас, они начинают бай-бай, пока. Мужчины убегают от таких сестер, когда на них написано, что все, берите меня замуж. Мужчины убегают. Потому что если вы, женщины, сами женили кого-то на себе, вам придется за ним ухаживать всю жизнь. Не он за вами будет ухаживаться, а вам придется за ним ухаживаться всю жизнь.
Поэтому нельзя, чтобы женщины женили на себя мужчины. Поэтому не женщины делают предложение, а мужчины. Почему это важно? Потому что женщина – это такая натура, которая нужно завоевать постоянно и утвердив в том, что она любимая. А если она сделала предложение, тогда она не будет, мало того, что она не будет это слушать, что она любима, потому что она признана нас в любви, не ей признали в любви. Значит, всю жизнь, сколько она там будет жить, ей придется постоянно бегать за мужем. Признайся в любви, скажи мне что-нибудь. Давай, скажи мне, что ты любишь меня. Ты еще мне сказала, что ты меня любила. Поэтому теперь догоняй всю жизнь, теперь получается. Придется вам всю жизнь проситься у этого мужчины, чтобы он вас любил. То есть, это каторга для женщины. Когда женщина нелюбимая, когда женщина живет с нелюбимым человеком. Лучше, чтобы мужчина отвоевал вас, чтобы он полюбил вас. Тогда будет жизнь. Следующее. Самая главная причина, почему люди женятся неудачно или не могут жениться, это потому что мужчины или женщины не реализовали себя сначала как личность, а ждут, что когда они выйдут замуж, или когда они женятся, что они тогда реализируются, или станут счастливыми. Если вы не были счастливыми до брака, как женщина, никогда не станете счастливой. Брак вас не сделает счастливым. Брак только усугубит то состояние, которое у вас было до брака. Если вы как мужчина не были счастливыми, и вы думаете, я найду хорошую девушку, и тогда я стану счастливым, никогда не станете счастливым. Только брак, она наоборот усугубит ваше состояние неудовлетворенности и несчастья. Поэтому только брак предназначен только для двух людей, которые уже реализовались до знакомства. Брак предназначен для людей, которые уже состоялись, которые уже нашли себе, которые довольны самим собой, которые счастливы сами в себе. И когда они сходятся вместе, тогда они обогащают друг друга. И тогда одну, который гнал 1000, они вдвоем начнут сейчас гнать 10 000. Но если один не гнат ни 1000, даже ни одного, ждет, ты станешь обузой для мужа или для жены. И ты не будешь счастлив, и ты еще украдешь и счастье другого человека. Так нельзя. Женитьба и брак для тех людей, которые внутри счастливы. Если вы хотите жениться, чтобы решить какой-то свой вопрос, да, чтобы у вас не было искушения, вы попались. Потому что те, которые женились, чтобы перестать мастурбировать, женились, чтобы перестать порнографию смотреть. Именно после свадьбы эта порнография и мастурбация еще усугубляется больше. Это не решает. Ты должен сначала стать свободным. Ты должен сначала стать счастливым сам, прежде чем жениться. Понятно или нет? Это первая тема, которую я хочу, чтобы мы смотрели. Вторая тема, которую я хочу, чтобы мы смотрели, это как найти, какие, как там называется, как выбрать, как знать, что именно это человек, или они иной мой муж. Как не знать, что именно это человек, они иной мой муж. Первый, есть треугольник, да? Есть, как мы говорим, треугольник. Треугольник. Есть треугольник выбора спутника жизни. Треугольник. Что входит в этот треугольник? Первое. Вы должны получить руководство Духа Святого. Вы должны получить Слово от Господа. Вы должны быть уверены, что Дух Божий говорит вам, что именно этот человек ваш муж или ваша жена.
Мы потом скажем, как это получить. Но вы должны знать, что не я это придумал. Я не бегал за эту девушку, потому что руки такие у нее, или ноги такие, или груди такие, или губы такие. Я не бегал за только физические какие-то признаки. И я не бегал за этого мужчину, потому что он состоятельный, у него машина, у него зарплата и так далее. Я не бегаю за какие-то признаки. Я знаю, что Дух Святой мне сказал. Я знаю, что это не я придумал. Я знаю, что я получил слово не от разума, но сверхъестественно внутри себя. Так? Это первый угодник из этих трех угодников. Второй угодник. Вы должны иметь любовь к этому человеку. Вы должны иметь любовь. Что такое любовь и что такое страсть? Как различить любовь и страсть, мы тоже вам скажем скоро. Но это вторая вещь, которая нужна при выборе спутника. Второе. Вы должны иметь любовь. Не страсть, не похоть, любовь к этому человеку. Третий треугольник выбора спутника жизни. Третий, вы должны быть удовлетворены. Вы должны получить удовольствие от этого отношения. Вы должны быть счастливы. Вы должны быть удовлетворены, что да, именно она. Вы должны быть удовлетворены, что именно он, именно его я бы хотел видеть своим мужем. Именно ее я бы хотел видеть своим мужем. Теперь слушайте, почему именно треугольник эти важные? Если один из этих трех угодников у вас есть, но какого-то из них не хватает, нельзя вам жениться. Допустим, если Дух Святой вам скажет, в хоре только женщины у нас проставление получается, нет мужчин. Но кто-то, один брат, сестра, да, брат, давай, и сестра какой-нибудь есть, может подойти. Да, пожалуйста. А чего? Пример, будете мне пример. А почему ушла обратно? Допустим, если сестра получила слово от Бога, даже если Иисус Христос явился ей и скажет, это твой муж, но она скажет, но я его не люблю. Я не чувствую любовь. Но, может быть, он мне нравится как человек, он хороший брат и так далее, он любит Бога, но я его не люблю, я не чувствую. Нету такое удовлетворение, счастье внутри. Я не люблю его, я не чувствую, что я влюблена в него. Два только варианта. Либо ждать, если это действительно Бог показал, что это он ваш муж, он также даст вам любовь. Если Бог даст вам откровение, что он ваш муж, и у вас нет любви, то, скорее всего, либо это не Бог. Второй вариант, либо тогда пускай Бог с ним живет. Бог не примет решение вам жить с человеком без вас и без вашего согласия. Девушки, вы слушаете меня? Если вы не примете этого человека и вы не любите этого человека, Бог никогда не заставит. Даже если сам Бог знает, что Он самый лучший для вас. Даже если сам Бог это понимает, что Он избран для вас. Но из-за того, что не один только человек избран для одного человека, Бог всегда может, даже если вы откажетесь, Бог всегда может, Бог вынужден согласиться с вашим выбором. Почему? Бог не насилует нас. Бог не насильник. Бог не заставляет нас что-то делать мимо или против нашей воли. Так что, если это действительно Бог, это вам открыть, что это ваш, Он вас убедит в этом. Вы слушаете меня? И Он даст вам любовь. Но если вы ждали, вы молились, нету любви, и нету это самое, тогда даже сам Бог согласится, чтобы вы не вышли замуж. Или наоборот, если Он скажет, Бог, у меня есть слово от Бога, и у меня есть любовь. Я чувствую любовь к ней. Я ее люблю, я чувствую, что есть любовь. Я ее люблю, и есть слово от Господа. Но вот мне не нравится, как она разговаривает. Мне не нравится, что она высокая или она низкая. Мне не нравится, что она худая. Мне не нравится, что она полная. Мне не нравится, что
ну, у нее такие какие-то вещи. Что-то мне не удовлетворяет, нету счастья, нету удовольствия, я чем-то недоволен. Если и даже этого нет, даже если при этом есть любовь, я ее люблю, но мне не нравится что-то. Жди, пока тебе понравится все. Или измени себя, чтобы ты мог смириться с этим, то, что тебе не нравится. Или помолись Богу, чтобы Он тебе дал благодать жить этим. Потому что если ты скажешь, что ну ничего, мы поживемся, все урегулируется, то, что не нравится, понравится, или ничего, потерплю. Я тебе скажу, если тебе не нравится, пока вы еще не живете вместе, то тем более, когда вы начнете жить вместе. У вас тогда будет кризис просто, у вас будет буря, у вас будет взрыв. То, что, потому что когда обычно люди влюблены в друг друга, они обычно не замечают то, что даже очевидно плохо или кричащий негатив. Но если при этом ты заметил, ты влюблен, и все равно заметил, что что-то не нравится, то я тебе скажу, когда вы женитесь, это не просто будешь, не только будешь замечать, она будет как уголок, она будет как шило. Да, она будет как жалоб твоей плоти, она будет тебя мучить. И потом ты начнешь ее обвинять, что ты не такая, надо было думать, дорогой. Поэтому 3 вещи. Даже если Бог тебе сказал, даже если ты говоришь, ты любишь, тебе надо быть в состоянии сказать, может быть, что-то не так, может быть, что-то, но я люблю, моя любовь достаточна, чтобы перекрыть это недостатку, или чтобы не смотреть на эту недостатку. Если ты не чувствуешь, что это тебя беспокоит, тогда закрой глаза, продолжай молиться. Вы слушаете меня, да? А если наоборот, что мы любим друг друга, нам все нравится в друг друге, но у нас нет слова от Бога, что делать? Я вам говорю, что желательно не спешить, желательно не жениться. Потому что если нет слова от Господа, поймите, что на всякое отношение, на всякий брак и семью, как Иисус сказал, на любой дом, который построен, приходит ветер, землетрясение и потоп. Будут испытания. И представьте себе, даже если люди, которые женились от Бога, еще одна пара, давайте. Бегом. Даже если вы от Бога женились, допустим, эта пара женились от Бога, они получили откровение от Бога, имеют любовь друг к другу, и они имеют удовлетворение друг другу, счастливы. Но, а эти говорят, мы любим друг друга, мы влюблены, мы имеем слово для друг друга, мы счастливы, мы хотим друг друга. Тоже хорошо. Есть принцип в Библии. И на этот дом, который построен на камне, и на этот дом, который построен без Слова Божьего, потому что камень есть Слово Божие. И на этом, который построен на песке, пойдут бури. И на то, и на другой пойдут бури, землетрясения и ветер. Поэтому не важно, ты получил от Бога, любой брак будет переживать определенные атаки. Любая семья будет переживать определенные кризис. Любая семья будет определенные давления. Но, когда это давление придут на землетрясение или атаки, дождь, или все, придут на эту семью, они смогут смотреть друг друга в глаза и говорить, я знаю, что у меня было слово. Я помню, какое это слово было. Я помню, какое это откровение было. Я помню, как Бог это мне сказал. Я помню, где я был, когда Бог это мне сказал. Я помню, как я это чувствовал. Я помню, какое у меня были чувства, когда я получил было слово. Поэтому, благодаря этому слову, я знаю, что мы выдержим. И мы пройдем эту ситуацию. Даже если они отказали говорить друг другу, они могут смотреть на Бога и говорить, Господь, ты дал это слово. Господь, я помню, ты мне дал этого мужа, ты мне дал эту семью. Помни, что ты мне сказал, Бог, утверди твое слово.
Защитить твое от крови. Если ты мне дал этого мужа, ты мне дал это слово, Господь вступись. Но если Бог тебя не дал откровение, кому ты пойдешь, когда кризис? Если ты пойдешь к Богу и скажешь, Господь, я знал, что ты мне дал откровение, ты мне дал слово, а Он говорит, я тебе не дал. И ты внутри знаешь, или сомнение, что неужели это Бог или нет. Каждый будет иметь сомнение. Каждый брак. После свадьбы, после либо полгода, после медового месяца, или через год, или через 2 года у вас атака начнутся, и появится ситуация, состояние сомнения. И когда дьявол начинает атаковать, любой, даже самый крепкий муж, или самая крепкая влюбленная пара, скажет, может быть, я ошибся. Все-таки. Может быть, это ошибка, может быть, это не то. Единственное, что вас может выдержать и удержать в это время, есть слово откровения, которое вы получили и на которое вы можете опираться. А если вы сказали, а он сказал, что у него слово, а я не знаю, кому вы тогда пойдете? Вы пойдете к нему и скажете, ты сказал, что у тебя слово? Он говорит, ну что я сказал? Я так думал. Но если Бог сказал, вы всегда можете пойти к Богу. Когда пойдет земля, ветер, буря, землетрясение, они смогут стоять на Слове Божьем. Это есть камни, счет, который держится отношения. Когда пойдут море, буря, нету слова откровения, нет на чем стоять, тогда вот почему люди крушат, потерпят крушение. Итак, послушайте меня. Несмотря на то, что эти все три равноважные, но самое главное из них это слово от Бога. Это есть фундамент. Мы не строим отношения только на основании того, что мы любим друг друга. Потому что чувство уходит и проходит. Рано или поздно. Должна быть камни. Слово от Господа. Удовлетворение тоже меняется вкус. Поэтому это есть 3 основные вещи. Допустим, я вам расскажу мою историю. Я приехал сюда в Советский Союз, и я думал, что я уже никогда на африканке точно не буду жениться, потому что я отвык. Я даже не видел 10 лет, 8 лет, африканцев, женщин почти. И мне нравится то, что я вижу, я привык к европейским девушкам. Когда я приехал в Украину, я однажды встретил одну девушку, которую я ее видел, она замужем или нет? Я слышал, что она не замужем. Я говорю, Боже мой, Господь, давай я с тобой буду переговоры вести. Если эта девушка не замужем, я бы хотел именно на такую девушку жениться. Именно на такую девушку. Потому что она была именно все, о чем я мечтал. Для женщин, как женщина, для себя. Но я при этом уже был проповедником в курсе, что нужно слово от Господа. Это то, что меня удержало, это то, что меня спасло вообще. Я вам расскажу до конца. Я вижу эту девушку и говорю, я подхожу к ней и говорю истину. Я всегда так, откровенный. Я говорю, ты мне нравишься. А я уже выступал по телевизору. И я уже был какая-то личность известная. Она была верующая, она знала меня. Обо мне знала, видела по телевизору. Я говорю, ты мне нравишься, но я не смогу тебе делать предложение, потому что я еще не получил слово от Господа. Но если бы я мог выбрать, я бы сам сделал, но я не сделал, пока не получил слово от Господа. Я говорю, ты тоже молись, пожалуйста. Может быть, Бог тебе что-то откроет. Но когда она увидела, что я к ней подошел, оказывается, что она встречалась с кем-то. Я это не знал, я только что приехал в Украину. Она говорит, у тебя парень есть? Она говорит, нет, парень. Она быстро побежала и расток на отношения, которые у нее было с парнем. Потому что это Сандей же подошел ко мне. А я не знал, просто приехал. И я молюсь. Господь, я так эту девушку люблю. Господь, дай мне слово. Я говорю, но я не сделаю шаг. Я даю тебе слово, Господь, не сделаю шаг, пока ты мне не сделаешь слово. И молюсь. Другие, все вопросы, которые у меня есть, Бог дает ответ. Но по поводу нее, никак и все. А я так уже хотел жениться, я уже говорю, задыхаюсь.
Потому что я приехал 19, мне было уже в 27 в тот момент. Я полгода так молился и ничего. И я, короче, в конце концов, мне пришлось сказать, я не знал, что происходит. Но пока я так молился, сверхъестественным образом, я встречаю босса, мою жену сейчас, да? И, слушайте, вроде бы я уже выбрал, да? Вы молитесь об одном человеке, все вам нравится. Но когда я увидел босса, такое впечатление, что это не человек, а ангел. То есть Бог пронзил меня так, что я в шоке. Я говорю, Господи, неужели она до сих пор, эта девушка может остаться не замужем? Неужели никто больше не видит то, что я вижу? Никто больше не видел. Это есть способ, как Бог вам говорит. Слушайте, я говорю, не может быть, если все люди вокруг нормальные, они видели то, что я вижу, все должны были жениться на нее. Но если она еще ходит на свободе, до сих пор не замужем, я понял, что никто не видел то, что я увидел. Это зачастую, слушайте меня, братья и сестры. Именно иногда это есть момент, стиль, как Бог говорит вам. Вы видите в человеке то, что вы ни в ком больше не видели. Но как будто это человек высветилось вам. Вы понимаете, что я говорю? Бог показывает вам внутренность ее внутренний человек. Я ее увидел, боссе, как будто это сама святость. Как будто сама святость стоит передо мной. И ту девушку я ее выбрал сам, мне нравится. А тут как будто изнутри ее видел. А тут я выбрал то, что я вижу. Внешне. Я видел плод. А тут как будто ее дух, как будто она просто сверхъестественно вот так Бог открывает. И я подхожу к этой девушке и говорю, я прошу у нее прощения, говорю, мы будем друзьями, знакомыми, но почему-то Бог мне не говорит. Только потом, когда я уже с боссом сделал помолвку, но я продолжал с той девушкой дружить, однажды Бог мне дает сон. Я ее вижу, вы знаете, у меня слово знание бывает. Я ее вижу в постели с другим парнем. И я говорю, слушай, я рад за тебя. А я думал, что Бог мне показывает, что она будет замужем за этого. Оказывается, что совсем другая история. Это был моим лучшим другом. И когда я с ней встречался, дружил, не встречался, а дружил с ней, но чтобы не быть один на один с ней, я всегда беру своего друга с собой. И я всегда ее приглашал к себе домой вместе с своим другом. И тот же проповедник. И, как бы страховать себя, чтобы не быть с ней один. Но тот раз я продолжал молиться за нее. Я говорю, слушай, я молюсь, чтобы ты за этого мужа вышла замуж, потому что он мой друг, и это будет, пускай Бог откроет. И тут я вижу этот сон, и я ей рассказывал то, что я видел. Когда она услышала подробности, которые я видел, она говорит, чуть не упала. Ты все знаешь? Я говорю, что ты все знаешь? Что произошло? Оказывается, что когда я ее оставлял с этим парнем и так далее, оказывается, они начали жить вместе. А я же выбрал. И я молюсь Богу. Почему я говорю, что очень важно, самое главное, слово Бога. Почему нужно, чтобы слово Бога? Я это не знал. Мой друг, самый лучший друг. Я думал, что это мое покрытие. Я наоборот его взял, чтобы у меня не было ничего тут. Чтобы сохранить себя. А тут. Но никак не мог знать. Даже если бы весь мир мне сказали, что это так, я бы не верил. Но когда Бог это мне показал, я даже не думал, что это возможно. Пока она сама не рассказывала. Оказывается, они уже жили вместе. Окей. Но я этого не знаю. Я уже с Богом. Она говорит, ты знала или что? Он говорит, ты слишком Бога знаешь. Ты слишком близко к Богу. А я в это время молюсь, чтобы она вышла. И она тоже молится. Видите, почему Бог не позволил? Бог видит то, что мы не видим. Не только сегодня. Бог видит то, что мы не видим завтра. Бог видит, что мы не видим после. А я
если бы вы знали, как я смучил Бога. Постился, молился, держал посты, держал, но это уже, я так хотел, я так влюбился в нее, для меня уже нету других женщин. Но Бог знал то, что я не знал. И в то время, когда я за нее молился, по поводу нее, Бог не показывает босса. Я уже поэтому женился на это. Но к чему я веду? Самое главное, чтобы Дух Святой вам открыл. Это первое. А потом, то, что Дух Святой вам откроет, это недостаточно. Должен быть удовлетворение. Должен быть взаимная любовь. Допустим, я когда-то видел босса до того. Год назад, год до того. Но просто так, мимолетно. Я не замечал. Она была с подругами. Я даже ее не видел, честно говоря. Я не заметил. Но в тот день, когда я ее уже видел, это было как будто, просто я никогда не видел женщину в моей жизни. Как будто она не женщина, как будто это Дух Святой просветил. Но я не довольствовался этим. Я еще пошел 6 месяцев молился. И каждый раз я ее вижу перед собой. Не видение, ничего. Я просто ее вижу перед собой. Я молюсь за другой, а я босса вижу перед собой. Молюсь за другой, босса вижу перед собой. И когда мы уже с ней встретились второй раз, мне уже не надо было... Я не хотел жениться на африканку вообще. Почему я говорю за удовлетворение? Если это Бог, то Он все устроит. Я не хотел жениться на африканку. Но в это время, пока я вижу, когда я увидел ее внутреннюю суть и красоту, я влюбился как в африканку, мне уже не видел африканку или европейцу. Я уже Бог убедил. И за 6 месяцев удовлетворение полное, любовь появилась, гармония. Если это Бог, у вас будет эти 3 вещи. Спасибо. Как получить слово от Бога, что именно этот человек есть ваш? Как получить слово от Бога? Во-первых, через внутреннее свидетельство. Ваша внутренность, вы просто, как я босс сейчас говорил, так? Вы просто знаете, что вы что-то увидели, вы просто, Бог вам показывает. Как я говорю, что босс, как будто она, ее, просто как будто, как это никто это не видел раньше, как будто это единственное вообще, как будто, что-то неописуемое. Это внутреннее свидетельство. Второе, через внутренний голос совести Духа Святого. Голос Духа Святого внутри вас. Вы просто, ваша внутренность, как это работает, как будто ваша вся внутренность кричит, что это он, это она. Ваша вся внутренность, все клетки кричит. Вы просто это знаете, и все. Следующее. Иногда Бог дает сон. Или сверхъестественное откровение. Сон, сновидение и так далее. Следующее. Иногда Бог дает видение. Допустим, когда мы с боссом встретились, я ее вижу, можно сказать, второй раз, не, говорю, вижу второй раз, и я делаю ей предложение. Это риск. Делать предложение почти второй раз, как вы виделись. Но, когда она ушла, я ее проводил, и я сижу дома, молюсь, и благодарю Бога. Отец включит телевизор, и сижу, пока благодарю, отдыхаю. И я вижу видение перед собой. Это уже после того, как... Почему-то Бог мне не дал видение, сверхъестественно, до. А дал после того, как я уже послушался, сделал выбор. Послушался Духу Святому. Бог, почему Он это делает? Он чаще всего не будет говорить вам через сон, видение, сверхъестественно. Он чаще, чтобы сначала ваш дух воспринял человека, чтобы вы сначала получили откровение в своем духе. Короче, я вижу сон, что я стою вот так, и на меня надевают костюм. Но костюм надевают как будто сверху. И костюм обычно брюки надо снизу и так далее. А тут сверху брюки, костюм в одном. Это самое, пиджак, рубашка, галстук, все вместе. И эти костюмы то проваливаются, то руки слишком длинные, то здесь нету ремней, то падает, то 4 вот так. Но 4-й костюм, который на меня одевают, как только что принесли до сюда его одели мне, она автоматически само просто стала на место, в брюки, ремни, все.
Рубашки, все, костюм. И я вижу впереди его. На эти все другие предыдущие тоже костюмы были имя. Но я не мог считать имена, неразборчивые. Имя первое, имя второе, имя. Я не видел. А тут имя впереди, боссы. И она стала у меня, на меня вот так. То есть Бог знает, кто на вас. Но нельзя тоже перепутать, что только один человек может быть для вас во всем мире. Нет, это заблуждение. Мы об этом не учим, не об этом мы говорим. Но мы говорим о том, что только Бог знает единственную, самую лучшую для вас. Если, допустим, Бог проговорил этому парню, что эта девушка его жена, а он говорит, она мне что-то не нравится в ней, я отказываюсь, да? Бог всегда имеет, ну, допустим, она тоже знает, что Бог ей это сказал, а он отказался по его вине, не по ее вине. А теперь Бог ей тоже сказал, что это его воля. Бог ей сказал, Бог ему сказал, и тут он отказался, или она отказалась. Что происходит? Бог знает, что она не виновата, и Бог знает, что для нее, допустим, здесь одни мужчины в этом зале, в Киеве миллионы мужчин. Бог знает, что кроме него есть тоже еще это, или еще этот, который она мог бы быть счастлива. Но она дала ему первый его лучший выбор. Но если он умер, или он отступил от Бога, или он отказался от нее, что Бог разводится руками и говорит, ну, я попал в замешательство, теперь что мне делать? Или Бог говорит, давай, одна будет служить. Нет. Бог говорит, ничего, я знаю, что еще есть мой выбор для тебя. Но проблема в том, почему мы говорим, жди от Бога, получи руководство от Бога. Это потому что только Бог знает, даже если здесь только 200 мужчин, только Бог знает именно какой из них тип твой. Тебе может нравиться и то, и другой, но Бог знает, из этих 200, или даже из этих 5, который тебе нравится, кто есть твой, кто лучше будет для тебя, с учетом того, что Бог знает сейчас, завтра, о нем, о тебе и так далее. Поэтому мы говорим, надо слушать слово от Господа. Не потому что Он только единственный, а потому что Бог знает, какой из них. Всегда есть 5, 10, я не знаю, сколько-то, которые, в принципе, вы могли бы жить и быть счастливым. Но это из 10 миллионов, как его найти, как знать, я не могу знать. Только Бог знает этого именно конкретного. А если этот потерпи поражение, или ушел, или Бог и имеет другой, который Он знает, что ты будешь такой же ровно счастливым, или еще более счастливым, но только Он его знает. Понятно вам этот факт или нет? Вы слушаете меня? Понятно этот факт? Все, спасибо. Следующая тема. Как различить, я уже вам говорил, как слушать голос Духа Святого, да? То есть, либо через сон, либо через еще какие-то там у вас там написано. Либо Бог может сверхъестественно говорить, видение и так далее. Но я говорю 3 угодника. Это как служить голосу. Надо, чтобы Дух Святой говорил вам. Второе, это что? Любовь. Теперь, как знать, это любовь у меня к Нему или нет? Это любовь у меня к ней или нет? Вот самое главное. Как вам разобраться между любовью, страстью, влюбчивостью и похотью? Есть 4 понятия. Любовь, есть влюбчивость, есть страсть, есть похоть. И есть влюбчивость. Я хочу вам дать подсказку. Любовь побуждает человека благословлять другого, кого он любит. То есть вам хочется не получить. То есть любовь хочет делать добро для того, кого он любит. Любовь прилагает добро. Любовь хочет принести радость, дарить радость и жертвовать для того, кого он любит. Еще, давайте мы
еще какой-то другой пример. Мужчин другой парень, наверное. Вот ты давай. Еще девушка другая. Другой пример мы хотим использовать. Или кого мы еще не использовали. Давай. Если, допустим, парень говорит, я тебя люблю, что это обозначает? Чего ты должна искать, как девушка, в том, что он любит или нет? Обычно, я вам хочу сказать, свойственно нам всем не любовь, агапе, не любовь Божья, а свойственно нам влюбчивость, которая побуждает нас страстью, которая побуждает то, что мы видим, то, что мы слышим, и то, что, как мы оцениваем, логикой нашей. Страсть, влюбчивость и похоть. И так далее. Это то, что нас в основном побуждает. Но как понять, это любовь или нет? И как мужчина, как парень или девушка понять, я его люблю или я ее не люблю? Если ты ее любишь, как тебе себя проверить? Во-первых, задай себе вопрос. То, что я чувствую к ней, это потому, что у нее такое лицо. Я хочу только ее грудь потрогать. Или ее рост, или просто поспать с ней не хочется. Или просто потому, что у нее хороший дом, квартира. Или потому, что у нее хорошая семья. Как я оценивал, будь честным самим собой. Мужчины и женщины, вы слушаете меня? Если вы задаете себе такой вопрос, зададите себе тоже еще второй вопрос. Чувствую ли я, что настолько она мне нравится, я настолько ее люблю, что я готов для нее все сделать. Даже если мне не придется ничего получить взамен. То есть, если даже она мне не позволит ее трогать, даже если она не позволит мне целовать ее, даже если она не позволит мне на нее жениться, готов ли я настолько жить для нее, чтобы приложить ей не только руку и сердце, но чтобы приложить ей жертвовать самим собой. Готов ли я идти на подвиг ради нее? Готов ли я идти на риск и на дуэль ради нее? Даже если она не позволит мне ее трогать. Вы знаете, когда люди шли на дуэли в то время, да, еще неизвестно, кто завоюет эту девушку. Потому что еще неизвестно, кто выживет с дуэля. То есть вообще ничего у тебя не обещается, ничего не ожидает. И ты уже готов настолько любить, что ты готов рисковать свою жизнь. Вот это то, как знать. Если ты не можешь ответить положительно, если ты думаешь, она мне нравится, очень нравится, я так хочу провести с ней всю жизнь. Но ты думаешь в основном, какое удовлетворение она тебе даст. Ты в основном думаешь, какой плюс у тебя будет. Значит, это не любовь. Ты испытываешь к ней похоть, или страсть, или влюбчивость. Но если ты чувствуешь, что даже от тебя ничего не надо, даже если ничего не надо, даже если надо ждать и так далее, но я просто хочу тебя любить. Я хочу стать перед тобой на колени. Я хочу целовать твои руки и ноги. Я хочу тебя воду носить каждый день. Я хочу встать с утра, 5 часов утра, и приезжать к тебе домой, принести тебе чай и кофе. И при этом тебя не трогать. Если есть такое чувство, тогда это любовь. Поэтому мы пишем, я считаю, вы уже писали, это у вас уже есть. Поэтому я считаю первое условие. Если это любовь, любовь побуждает человека благословлять того, кого он любит. Делать для него только добро. Приносить радость и жертвовать всем. Второе. Страсть же. Это желание получить удовлетворение и выгоду в основном для себя. За счет другого. То есть брат у другого. Брат. Только брат. И использовать. Страсть, слушайте меня или нет, это очень важно. Страсть ищет то, что она может получить от этих отношений. Страсть ищет, что она мне даст, что он мне даст, что я могу получить. Это страсть. Третье. Если вы смотрите на человека и оцениваете, сможет ли он решить какие-то мои проблемы, он поможет мне.
реши мои финансовые проблемы, или улучшит мое положение, или он поможет мне избежать похоть, блуд, порнографию, мастурбацию. Если вы смотрите на девушку или на парня, как на выход, то это страсть, это похоть, это не любовь. Четвертый. Любовь, с другой стороны, она наполнена благодатью. Если вы любите человека, вы чувствуете, у вас такое чувство принятия к этому человеку, что эта любовь наполнена такое чувство принятия до такой степени, что вы готовы покрыть этого человека. Вы даже видите ее недостатки или его недостатки, но эта любовь позволяет вам покрыть. Любовь наполнена благодатью. Что такое благодать? Благодать – это незаслуженная милость. Это когда вы оказываете такую милость, которую человек не заслуживает. А теперь вы видите проблему, но любовь позволяет вам сказать, я помогу ему решить. Мы избавимся от этой проблемы вместе. Любовь – это грань благодати. Когда человек относится к избраннику с позиции самоотдачи. Самоотдачи. Я знаю, как один человек в нашей церкви, девушка, влюбилась в парня и говорят, что он не может, он имеет болезнь, он имеет какие-то проблемы со здоровьем. Она говорит, я настолько его люблю, мне даже не все равно, будет ли у нас что-то сексуальное или не будет. Я просто хочу заботиться о нем. И я настолько его люблю, это не самое важное. Это жертвенная любовь. Это благодатная любовь. Любовь имеет такое отношение. Так, любовь стремится сделать счастливым не себя, а другого. Поэтому, девушки, если парни, еле-еле вы познакомились, он сразу просит у вас постель, отфутболите его от себя подать. Не надо выгнать его, не надо послать, отфутболить надо. Вы слушаете меня или нет? Отфутбол. Если у вас будет револьвер или пистолет, выстрелите в него. Не надо убить, просто как бы напугать. Это значит, что он ищет брат. Это значит, что он хочет использовать вас, а потом выбросить как тряпку. Это самый большой обман, который в этом мире. Представьте себе, из всех девушек, которые больше 17 лет, только 5% девственницы. Почему девушки теряют? Не потому что все хотят терять свою девственность, потому что обман. Их обманывают так запросто, они даже не в курсе. 95% девушки теряют свою девственность до замужества. Почему? Потому что они понимают, что мужики другие вещи двигают. Он хочет брать и использовать, в основном. И знак того, что тебя любят, девушка, знак того, что тебя любят, это то, что он тебе утверждает, что я даже не хочу ничего от тебя. Я не хочу трогать, я не хочу поцелуй, я не хочу. Давай идем открыто, откровенно, честно. Не гонять тебя по подъездам и по паркам, а говорит, нет, давай пойдем к родителям, давай пойдем к пастору, давай пойдем в школу, давай пойдем на беседование. Я не стесняюсь, и я так ощу, что я готов все делать, при этом ничего не требует обратно. Не требует ничего от тебя, но при этом готов все дать. Так дальше. Любящий человек, если человек на самом деле тебя любит, он готов терпеть и ждать столько, сколько необходимо, не желая причинить при этом боль. Когда же человеком управляет страсть, то он думает только о том, чтобы удовлетворить себя
немедленно. После чего у него пропадает, вы знаете, как это происходит. После того, как он себя удовлетворяет, у него пропадает всякий интерес. Хотя недавно только что он говорил стихотворение, он клялся небесами и так далее. Как только что он получит то, что ему надо, все. И то же самое с девушкой. Если, допустим, парень к тебе пришел и делает тебе предложение, ты видишь, что он красивый, он успешный, как тебе разобраться, люблю я его или нет? Задай себе вопрос. Жди, не спеши дать ответ. Не спеши дать согласие. Даже если Бог тебе скажет, что это он, твой муж, жди, пока ты не выявишь у себя, что я настолько наполнена любовью к нему, что я готова жертвовать собой. Даже если у тебя чувства к нему, хорошо, это еще недостаточно. Надо ждать, пока это уровень любви не дойдет до такого уровня, когда ты скажешь, слушай, я не просто его люблю, он не просто мне нравится. Я настолько его люблю сейчас, что я готова ради него все сделать. Я готова отжертвовать себе ему, при этом даже если он мне ничего не даст. Тогда у тебя уже любовь, агапе, к нему. Слушайте меня, понятно или нет? Следующее. Что такое страсть? Похоть. Страсть и похоть – это всплеск эмоций, чувств, которые очень быстро заканчиваются. И когда она уходит, на его месте приходит боль, разочарование, грусть, а то иногда даже ненависть друг к другу. Следующее, что вам надо заметить, какая разница между любовью и похотью. Любовь проявляет милость. Любовь жалеет другого, проявляет милость к нему, покрывает его недостатки. Однако, не осуждая, а страсть заканчивается постоянными придирками к другому. Страсть постоянно. Если есть постоянно придирки, что-то не то, у тебя не то у тебя ноги не такие, то у тебя руки не такие, то у тебя фигура не такая, то у тебя выгоните его побыстрее. Просто выгоните его, просто... Однако, несмотря на то, что я говорю, что любовь проявляет милость и покрывает недостатки, да? Слушай, допустим, ты влюбилась так сильно в него, но ты видишь его недостатки. Ты видишь, что с его стороны есть недостатки серьезные. Ты говоришь, он меня тоже любит. Он тебя утверждает, что он тебя любит. Но ты видишь, ты заметила, что только ты с одной стороны покрывает его недостатки. А он не покрывает твои недостатки. Он, то есть он обвиняет или что-то замечает. Не спеши. Это не есть любовь. Любовь не должна быть односторонняя. Она должна быть взаимная. Как это? Ты можешь покрывать его недостатки, а он не может твои покрывать. Значит, он тебя не любит. Если это любовь у него к тебе, а не страсть, он будет тебя пытаться тоже помогать, покрывать милостью. Конечно, недостатки есть у всех нас. Но когда это есть любовь, любовь это дает тебе силу. Можно говорить о недостатках, можно обсуждать это, но с позиции, чтобы помочь это избавиться, а не для того, чтобы осуждать, принижать и обвинять друг друга в этом. Вы понимаете меня, да? Любовь не может быть односторонняя. Если вы, допустим, односторонне влюбились, вы чувствуете, что я готов жертвовать для него все. Но вам надо задавать себе другой вопрос. А чувствую ли я ответная реакция, такое же соответственное от него?
Чувствовали я, что он тоже готов жертвовать собой ради меня. Чувствовали я, что он тоже готов меня так любить, чтобы ничего не требовать. Или только я это чувствую к нему. Вы понимаете, да? Должно быть взаимное такое чувство. Недостаточно, он тоже меня любит, я тоже его люблю. Нет, должно быть взаимное уровень такой любви. Если пока нету, ждите, пока у нее тоже не будет. Или пока у него тоже не будет такой. Понятно вам или нет? Следующий. Когда это есть настоящая любовь, допустим, когда у меня было чувство к той девушке, да, которой я говорил, что мне нравится все, мне хотелось ее глотать сейчас, мне хотелось ее уже иметь, мне хотелось уже с ней бить, мне уже хотелось жениться вот завтра, и так далее. Но когда это настоящая любовь, когда я уже с моей женой познакомился, какой-то мир, спешки какой-то, спешки не было. Спешки какой-то, не было спешки. Но если это страсть, не то, что спешка будет, она тебя только и будет толкать. То есть страсть и похоть побуждает человека терять голову. То есть ты просто голову теряешь. Любовь, страсть, она не здрава. А любовь, наоборот, здрава. Вот если, когда я познакомился с боссом, я просто понял, что я приехал. Все мои поиски закончились. И теперь я домой, я приехал домой. Мне некуда уже спешить. Голова не теряет. У меня какой-то мир, какой-то покой внутри, какой-то... Хотя я хочу быть с ней тоже, я хочу ее иметь, я хочу... Но не так, как раньше, я только об этом и думал. Какая-то спешка была, какая-то торопливость какая-то была. Это была страсть. Страсть всегда теряет голову, толкает, давит, и так далее. А когда это действительно любовь и отношения, она спокойная, она с миром наполняет. Вы понимаете меня или нет? Но нужно сказать также, что следующее, что любовь, всякая любовь также имеет страсть в себе. Всякая любовь также что? Включает в себя что? Страсть. Всякая любовь включает в себя страсть. Если кто-то говорит, я люблю ее, но у меня нет страсти к ней, то пускай гуляет. Это не любовь. Потому что когда это есть любовь, будет в этом также включена страсть. Будет страсть, будет чувство, что ты хочешь с ней быть. Я говорю, когда люди ко мне приходят на помолвку, я им говорю, вам хочется целоваться, хочется держаться за руку, хочется обниматься. Когда говорят, что не хочется, я говорю, идите гуляйте. Конечно, в любви тоже есть страсть. Только это есть страсть, которая можно контролировать, которая подслушна разуму. Но когда это есть страсть, которая не послушна голове, не послушна голову, это страсть, которая только сейчас от 8 изнасилуй. То это не здравая страсть, это не есть любовь, это есть страсть и похоть. Понятно или нет? Следующее. Молодые люди, готовьтесь к тому, что любая страсть, либо с Богом, настоящей любви, или с похотью, которая приходит, любая страсть после свадьбы или после какого-то времени, после совместной жизни, или иногда до того, любая страсть утихает. Почему люди женятся и разводятся, а потом женятся, потому что люди погонят за страстью. Они вспомнят, когда я влюбился первый раз, такая была страсть. И когда эта страсть проходит, после женитьбы и так далее, они начинают думать, я ищу другую страсть. И эту страсть называют любовь. Это не любовь. Даже если вы будете жениться на 10 женщин, страсть будет прекращаться через какое-то время. Поэтому семья не строится на основании страсти. Вы слушаете меня или нет?
Сім'я не строїться на основанні страсті. Сім'я строїться на основанні чого? Любви. Поэтому после свадьбы скорее страсть проходит. И тогда, вернее, останется любовь, настоящая любовь, то есть принятие, уважение и решение жить с этим человеком. Получается, что настоящая любовь, суть любви есть не в страсти. Что такое настоящая любовь? Когда страсть, допустим, вы поженились, допустим, и через год нет уже этой страсти, что я хочу с ней каждую минуту это самое. Что тогда делать? Как жить дальше? Очень просто. Когда страсть уходит, слепота уходит, эмоция уходит. И чтобы осталась, страсть уходит только для одной причины. Для того, чтобы осталась настоящая любовь. Что же есть настоящая любовь? Это принятие. Поэтому, когда кто-то говорит, я ее не люблю, я не могу, это неправда. Если ты хочешь ее любить, ты можешь ее любить. Любовь, прежде всего, это принятие. Если вы хотите меня принять и любить, несмотря на то, что я африканец, вы сможете принять решение, принять меня и любить меня. Но если вы говорите, он африканец или он араб, я не могу его любить, это потому что ты не хочешь. Любовь, она зависит от человека. Любовь, прежде всего, есть, во-первых, решение. Решение принять человека. Решение жить с человеком. Быть с человеком. Решение принять человека. Любовь – это решение. Любовь – это не чувство. Кто-то говорит, я не чувствую. Любовь – это не чувство. Любовь – это решение. Следующее. Страсть без принятия, без любви, она пуста и опасна. Почему? Потому что страсть всегда обещает давать, а на самом деле преследует другие цели, свои корыстные цели. В том, чтобы наоборот. Он говорит, я тебя люблю, но на самом деле он хочет брать, хочет доминировать и хочет порабощать. Страсть всегда хочет брать. Страсть всегда хочет использовать. Страсть всегда хочет доминировать. Если вы хотите истинно и счастливо жениться, ответьте на себе вопрос. Что мне больше двигается? Желание брать или желание давать? Жизнь показывает следующее, что чаще всего мы сталкиваемся не с настоящей любовью, а со страстью, похотью, влюбчивостью. Плоть по своей сути греховна. Поэтому вполне естественно, что нас влечет к страсти и похоти. Страсть и похоть ненасытимы. Еще одна проблема страсти и похоти, и влюбчивости в том, что нету конца. Если человек движимый страстью, спасибо, сядь, девушка. Если, допустим, парень, если он движимый страстью, он будет смотреть на первую девушку и скажет, о, какие у нее глазки хорошие, я должен с ней быть. И молодец завладел ее, а потом смотрит на нее и говорит, о, боже мой, какие улыбки. И это еще лучше, чем первое. И я должен с ней быть. И завладеть ее. И потом встречается с этой, какой милая, какой характер, спокойный, какой, как ангел. Слушай, я должен с ней быть, чтобы знать, как такие бывают. Побыть с ней. Дело в том, что страсть – это проблема страсти. Она ненасытима. Вы слушайте меня? Страсть ненасытима. Нету насытимости, нету удовлетворения, нету удовольствия в страсти. Страсть всегда требует больше и больше, больше и больше и больше, больше и больше, больше и бесконечности. Больше
lusze, da, больше и lusze, больше и lusze. Даже если все они, мисс мира и мисс Украины, тебе все равно не будет удовлетворения. Ты будешь искать следующую мисс Украины. Это страсть и похоть, это на самом деле рабство. Это на самом деле что? Рабство. Человек, который имеет страсть и похоть, он не свободный. Он зависимый. Он не может быть счастливым. Потому что как только что он испытывает, он берет то, что он хочет, у него остается пустота. У него остается опустошение. И у него остается разочарование. И его разочарование он ищет, он использует других, чтобы погашать его разочарование и его пустоту. Он использует других людей как материал, как полезные ископаемые, как сырье для своих каких-то потребностей. Это действительно страшная зависимость. Я разговаривал с одним бизнесменом, который ходит в нашу церковь. Он только что пришел к Богу тогда. Он мне такие слова говорит. Пастор, вы постоянно говорите о наркоманах, о алкоголиках и проститутках. Вы служите им, вы помогаете им. А вот я миллионер, я бизнесмен. Я сижу в церкви и плачу. Я говорю, чего вы плачете? Вам жалко этим людям? Он говорит, нет, я плачу, потому что вы говорите за таких людей, а за таких, как я, вы не говорите. Я говорю, ты же бизнесмен, успешный человек, что тебе надо? Он говорит, слушайте, это вы так думаете. Он говорит, я чувствую себя хуже наркомана, хуже алкоголика, хуже проститутки. Я говорю, почему? Он говорит, потому что у меня проблема. Похоть его заела. Похоть его уничтожила. Похоть его, его душу просто поиздевалась над ним. Он уже его в куски его разнес. Он говорит, я не могу быть счастлив, я не могу. Он говорит, вы за меня не говорите, потому что я больше нуждаюсь в помощи. Он говорит, я смотрю на наркоманов, я завидую им. Я смотрю на наркоманов, алкоголиков, я завидую им, потому что хотя бы кто-то им жалеет, кто-то не знает за их проблему. Но моя проблема такая, что нельзя признаться в своей проблеме. Нельзя, я не могу признаться в этом. Все думают, что у меня хорошо, а на самом деле не хорошо. Он говорит, я женился на самую лучшую женщину. У меня претензий нет. Но все равно не могу быть верным с ней. Гуляю, изменяю и все. Я говорю, в чем проблема? Он говорит, не знаю, похоть. Он говорит, дошло до такого, что я не могу спать со своей женой, пока я не включу порнографию, фильм, посмотреть, чтобы возбуждаться даже. Он говорит, потом, это был детский сад. Теперь дошло до такого состояния, что сначала, не удовлетворился, что, классическим сексом. Он говорит, раньше смотреть на нее было достаточно, чтобы получить удовлетворение. Потом мы женились, то потом, то это не хватает, то такой поза не надо, то такой другой поза, то классический секс уже не удовлетворяет, то теперь, оральный секс надо. Он говорит, мне дальше оральный секс, я буду счастлив. Счастлив 2 недели. Через 2 недели уже это не удовлетворяет. То, извините, то задницу надо будет. Это уже, это тоже уже не удовлетворяет. То дальше уже порнографию уже включает. То уже дошло до того, что он включает камеру. Тайна, жена не знает, что он включает камеру и снимает и со своими друзьями. Те тоже включают камеру и снимают своих жен, а потом начинают играться и смеяться. Представьте себе. Он говорит, а он миллионер. То дошло до такого, что он должен привести другую девушку домой, чтобы, она сначала его, это самое, прежде чем с женой. Возбудить, да. А потом дошло до, он говорит, у меня друзей еще хуже. Они приводят мужчину домой, чтобы со своей женой поспал. Прежде чем он сможет, он должен смотреть, как другой мужчина со своей женой спит, прежде чем он может возбудить. То есть похоть – это страшная болезнь. Кто-нибудь слушает меня? Надо освободиться от него, прежде чем жениться. Есть разница между похотью и любовью. Любовь, она хочет удовлетворить и дать счастье и радость другому, а не просто брать.
То есть это страшно жениться за человека, который видимо похотью. Почему я говорю, нельзя жениться, если вы не убедитесь, что вы любите человека. Если у вас только похоть, или у вас только страсть, или у вас только влюбчивость, или если у того только к вам влюбчивость, или похоть, бесполезно вам выходить замуж за него. Потому что вы не сможете его удовлетворить никогда. Он будет загонять вас, он вас убьет. Он просто сделает вас клетки. Вы никогда не сможете удовлетворить его. Поэтому мужчины и женщины, если вы не чувствуете, что у вас такая превосходство, чувство любви к человеку, сначала помолитесь Богу, читайте Библию, разобрайтесь с собой, самим собой сначала, прежде чем спешить жениться. Не спешите. Понятно, это разница между любовью и похотью сейчас или не совсем? Не слышу вас. Хорошо, давайте дальше. Следующая тема. Какие принципы или какие подсказки, какие еще больше есть подсказки, как знать, кто мой супруга или мой спутник жизни. Следующий. Раз. Кроме этих треугольника, что еще нужно знать, чтобы убедиться, что именно этот человек есть моя жена или мой муж? Во-первых, убедитесь в том, что вы хотите жениться на этого человека не ради того, чтобы этот человек удовлетворит какие-то ваши потребности. Еще мужчина, давай сюда. Пример. Хороший парень. То есть, допустим, если ты как молодой человек, ты чувствуешь, у меня проблема, глазки бегают. Или у меня проблема мастурбация. Или у меня проблема порнография. Я женюсь, чтобы удовлетвориться. Ложь. Не женитесь, потому что вы хотите решить какие-то свои проблемы. Также женщины. Не женитесь, потому что я живу одной в Киеве, или я, как там говорят, или, короче, мне уже 30 лет, я одной живу, пора уже выйти замуж, я не хочу быть старой девой. Не выходите замуж только потому, что вы хотите решать какие-то... Проверьте свои мотивы. Почему вы выходите замуж? Будьте чистым, прежде чем спешить выходить замуж. Спасибо. Потому что я знаю супруги, семьи, хорошая семья, все нормально. Но когда жена плачет по ночам, чего плачете? А потому что он со мной, то спит 2 минуты, но не удовлетворяет ее. Потому что он до того уже в туалете сам себе мастурбацию устраивает или анонизм устраивает. А потом к жене прибегает на 2 минуты и уходит. Проблема. Следующее. Будьте уверены, что вы не женитесь по давлению жениха. Вы знаете, как мужчины домогают людей, да? И некоторые женщины тоже есть такие, которые добивают и домогают. Не женитесь, потому что давление на вас приходит. Следующее. Не женитесь тоже по... Что я его не люблю, но жалко. Он меня так любит. Жалко его, жалко его. Если ты его не любишь, ты говоришь, ну, в принципе, неплохой парень, но он так меня любит, он так все делает, он меня купил, он так старается. То все равно это закончится разводом. Нельзя жениться по милость, не милость, а как это, по жалости. Нельзя жениться по жалости. Следующее. Тоже нельзя жениться от страха. Что, я уже старый, или я уже молодой, или я уже не молодой, или я старый, у меня уже не будет то, или манипуляции. Не женитесь по манипуляции. Вы знаете, как манипулируют это самое, чтобы получить свои цели. Следующее. Когда вы молитесь о том, кто будет вашей супругой, или невестой, или женой, или мужем, будьте уверены, что у вас нет образа внутри вас. Если у вас будет образ, как идол кого-то, что, допустим,
Молодой человек, очень женится, но он смотрит на девушку, кто-нибудь подойдите девушке. И говорит, я с ней встречался, допустим, в школе или в университете. И в моем сердце ее образ уже. Да? И все девушку я только ищу, как тебя зовут? Оксана. Оксану. Я только ищу Оксану. И я загоняю все под Оксану. Не будешь никогда счастья таким образом. Нельзя иметь образа, не конкретного человека. Да, можно иметь требования, когда вы молитесь о браке, что я хочу верующего, допустим. Или я хочу, чтобы она была, какие-то желания, добрая, там, хозяйка, я не знаю, что-нибудь. Вы можете иметь какие-то свои желания, но не должен быть образ. Это не должен быть образ личности какой-то. Спасибо, Оксана. Следующий. Слушайте, друзья мои, это очень важно. Никогда не выходите замуж или жениться на человеке, кого вы скажете, что я его изменю. То есть он хороший, неплохой, но давай поженимся, а потом мы все решим. Никогда не женитесь, надеясь менять или изменить человека потом в браке. Если вы женитесь расчетом, что вы сможете человека изменить, то, скорее всего, он вас изменит. Это не получится. Если у вас какое-нибудь сомнение или какая-нибудь неуверенность, просто не спешите. Даже просто не развивайте это отношение дальше. Нельзя жениться с расчетом, что вы человека измените. Из-за этого я и говорю, что нельзя жениться на неверующих. И нельзя жениться на новобращенных. Позвольте, он говорит, он изменится, он только новобращен. Пусть он сначала изменится. А потом будем жениться. Или будем разговаривать. Вообще-то я лично считаю, что если человек новобращенный, пришел в церковь меньше года и начинает уже бегать за девушками, он ненормальный. Потому что он будет с тобой жить год и тоже начнет бегать за кого-то. Когда человек приходит к Богу, надо, чтобы хотя бы год он насытился Богом, чтобы он вообще ни о чем не думал. Поэтому не женитесь на людей, которые вы сказали, что будем меняться. Или он неплохой, но он будет лучше. Не будет лучше, будет только хуже, чтобы вы знали. Следующее. Проверьте себя. Сможете ли вы любить этого человека не только сиюминутно? Сможете ли вы любить ее всегда? Допустим, кто-нибудь вас подойдите. Как тебя зовут? Юлия. Допустим, она сейчас прекрасно выглядит, но я должен себе задать вопрос. Если вы хотите жениться серьезно, хотите развивать отношения. Смогу ли я, люблю я достаточно ли я ее, что если, не дай Бог, она попадет в аварию, чтобы я все равно продолжаю ее любить? Смогу ли я ее любить, если она станет инвалидкой? Смогу ли я ее любить, если она останется на инвалидной коляске? И мужчины, и женщины тоже должны задавать себе такие вопросы. А если он упадет на работу, допустим, если он попадет в аварию, если он станет инвалидом, смогу ли я его любить? А если у него не будет денег, если он станет бедным, смогу ли я его тоже так же любить? А через 20 лет, допустим, когда марши уже начнут появляться, да? Или через 30 лет, когда вес уже будет тяжело справляться с весом, когда она уже станет такая, да, солидная дама, да, как украинка, да? Не стану, да? Я тоже так думал. Все всегда думали, спросите у своей матери и дедушки, все всегда думали, что не стану. Но жизнь свои следки оставляю. Но ничего, ты, конечно, не станешь, я пошутил. А что будет, если она, на всякий случай, надо задавать вопросы. Что будет, если после родов она заполнится, или после, как там, поправится, или наоборот, похудеет, слишком еще кости одни остались. Или разные изменения могут быть. Не те, конечно, не за тебя говорю.
Это я пример привожу. А если все это изменения будут, смогу ли... Почему это важно, друзья мои? Это очень важно. Важно, чтобы мы поняли, что я делаю приложение не тела Юли, да? Не тела Юли. Не ее ноги, руки, фигуру или что еще там. Я делаю приложение ее личности. Ее внутреннего человека. Я ее люблю. Ее персона люблю. Я ее люблю. Так что не важно, это моя жена постоянно, кто не кушает, не худеет, то это занимает фигуру. Слушайте, какая ты бы ты не была, я счастлив. Даже я говорю, она беременна, я говорю, класс, еще лучше. Если человек вас любит, он будет вас любить внутреннее состояние, прежде всего, как вы есть. Но если человек начинает загонять вас в детский сад, в этот спортивный зал и куда-то на операцию, иди отрези груди, иди отрези, ну, как там, попу и так далее, то надо все будет потом отрезать. Спасибо. Задавайте себе вопрос вовремя. Смогу ли я этого человека? Да. Но ничего. Смогу ли я, короче, любить в любом состоянии? А? Еще бы тебе помог. Видите как? Смогу ли я любить в любом состоянии? Не только сегодня. Это есть тест для мужчин и женщин. Если вы не уверены об этом, убегите в другую сторону. Следующий вопрос, который вы должны себе задать. Ожидаю ли я, что этот брак меня сделает счастливым? Или я ожидаю, что через этот брак я хочу сделать того человека счастливым? Если вы хотите только себя сделать счастливым, то, скорее всего, вы не любите. И у вас страсть, и у вас похоть. Но если вы хотите сделать другого счастливым, то тогда вы можете жениться. Следующее. Прежде чем жениться, убедитесь в том, что вы знаете разницу между женщинами и мужчиной. То есть вы должны знать разницу между женской психологией и мужской психологией. Чтобы не было такое, что у тебя жена делает месячное, а ты говоришь, я хочу спать и все. Чтобы не было такое, что у тебя жена изменение в организме какое-то, и она капризная, как-то либо плачет, либо у нее нет настроения. Ты начинаешь ее в футболе. Чего у тебя нет настроения? Ты постоянно капризная. Надо понять разницу между психологией мужчин и женщин. Если у нее нет настроения, просто пойми, просто устройство совсем другое у женщин и у мужчин. Надо понять это. И также женщины должны знать психологию мужчин. Чтобы не сказали, что ты слишком гордый, чего ты пропадаешь на работу, сиди со мной дома. Нет. Мужчины получают удовлетворение, чувство удовлетворения в своей жизни, именно когда они добивают, покоряют что-то профессионально, на работе и так далее. Но если ты хочешь, чтобы твой муж только возле тебя сидел, он не будет счастливым мужем. То есть надо знать разницу между психологией мужчин и психологией женщин. Следующее. Если возникают у вас, если вы начинаете встречаться, мужчиной или женщиной, и у вас возникают, как это называется, какие-то, не трения только, а вот сигнал, вы что-то замешаете в ней или в нем, который волнует вам, как предупредительный знак, или как мы называем. Да, как там написано там. Настораживающие моменты. Если у вас появляются такие настораживающие моменты, слушайте, лучше остановиться. Стоп. Остановитесь, пока вы не убедите и начнете копаться в этом проблеме. Если, допустим, вы встречаетесь только, и тут он поднимает на вас голос. Стоп. Убедитесь, копайте в эту проблему, выясните достаточно, что действительно
on спевшиве, он способен нагрубить женщину, тем более свою собственную жену или нет. Если он такой, идите поговорите с его матерью, с его друзьями, с его родственниками. Если он такой, бегите подальше, пока все настораживающие моменты, которые возникают, или вы видите, что вы встречаетесь с ним, а у него глазки бегают по другим девушкам. То это, не думайте, что это просто ошибка. Не думайте, что это мне касалось. Не думайте, что нет, это просто так. Ну, ничего. Он же на меня все равно женится. У вас потом будет проблем, потому что помимо вас будет еще 5 других. Все нарастающие, или, допустим, мужчины, вы встречаетесь с девушкой, а она уже требует, чтобы вы купили ей то машину, то Мерседес, то Корд, то что-то еще. Ведь она даже еще не ваша жена. Знаете, что разорительница пришла. Так что вам надо сразу же разобраться в эту проблему, выясните у ее друзей, у родственников, это самое, какая она. Зачастую мы тоже думаем, что, а зачем? Это я ее люблю, она меня любит, я хочу на нее жениться. Зачем у кого-то спросить? Слушайте, мудрость у кого? У Бога. Нет. Советующихся. У кого? У советующихся. Мудрость у советующихся. Если у Бога, там ему не нужно. Это тебе тут нужна мудрость. Мудрость у советующихся. Как? У советующих мудрость. У советующих. Нужно пойти переговорить с людьми. Нужно пойти выяснить ситуацию. Действительно, какая она. Потому что когда девушка очень понравится, или парень очень завоевает девушку, он самый лучший. Он делает все для тебя. Еще другой нарастающий факт, настораживающий факт. Допустим, если парень вежлив тебе, а ко всем остальным груб или грубиян, знаешь, что ты будешь следующий скоро. Завтра это уже будет ты. Если он, посмотрите, как он или она относится к окружающим. То есть, короче, есть настораживающие факты, которые Бог сам дает нам видеть или заметить. Если мы эти вещи отказываемся заметить, или замечать и работать над ними, или вывести его наружу, все, пропадете. Или если вы поймаете его, что он порнографию смотрит, или мастурбацию делает, когда и вы еще не женились, знаете, что у вас жизнь не будет. Кто-нибудь слушает мои слова или нет? Так, следующий. Не женитесь и не выходите замуж, если у вас не будет мира, покоя и счастья внутри. Вы должны иметь внутреннюю радость, счастье и покой. Следующее. Никогда не женитесь, не поговорившись родными, друзьями и родственниками вашего избранника. Если вы это сделаете, если вы поговорили, допустим, с лидерами, лидеры говорят, осторожно, он не для тебя. Поговорили с пастором, пастор говорит, я вас не вижу вместе. Пошли, поговорили с подругами, подруги говорят, ой, страшное дело. Вы пошли к родителям, родители говорят, я тебя жалею. А ты говоришь, что нет, я герой, это я ее люблю. Такой, слушай, все не могут быть неправы. Ты не можешь быть таким один спаситель такой. Все говорят тебе так, а ты говоришь, нет, я все равно. Это и тебя и погубит. Если вы хотите жениться, и вы хотите жить не на 5 лет, не на 2 года, не на 3 года, не на год, не на полгода, не на месяц, вы хотите жить долго, счастливую жизнь, нужно действительно выяснить, что другие говорят об этом человеке, за которого вы хотите выйти замуж. Потому что есть факт, что люди, которые влюблены, они не видят ничего. Люди, которые влюблены, они не замечают. Или люди, которые влюблены, они покрывают друг друга. Но другие, которые трезвые головы имеют, могут вам помочь в этой данной ситуации. Понятно все или нет? Последнее. Сегодня особенное служение.
Потому что надо добиться этот вопрос. Надо его решить окончательно. Где наши те, которые отдали помолвки, молодые, подойдите сюда на сцену. Не, но я продолжаю. Пока не идут. Когда не жениться? Следующий вопрос. Как не знать? Время мне жениться или когда мне жениться? Во-первых, нужно жениться только после того, как когда вы знаете, что вы получили прорыв молитвы. Первый. Второй. Братья и сестры, слушайте сюда, подойдите, братья и сестры, опять. Не женитесь, пока вы не станете лучшими друзьями. Допустим, вы встречаетесь в церкви, познакомились, и мы говорим в церкви, мы не встречаемся, правильно? Мы говорим, мы не ходим по подвалам, мы не ходим по паркам, мы не ходим по... мы не встречаемся. И постоянно, послушайте, это очень важный момент. Мне все пишут письма и говорят, пастор, если мы не встречаемся, как тогда знать друг друга? Как знать, что она не подходит? Как делать предложение? Как выйти замуж? Как жениться? Если мы не знаем друг друга. И я вам говорю, не надо делать предложение, не надо жениться, если вы не знаете друг друга. Нужно обязательно, не только что знать друг друга, нужно стать лучшими друзьями, прежде чем делать предложение. Как это можно делать и не встречаться? А я вам скажу, как. Мы не встречаемся в церкви, но вы, допустим, находитесь в одном служении. Или вы видите человека, что вам нравится. Идите, как брат и сестра, подружитесь с ней. Не как парень и мальчик, не как парень и девушка, не как любовник или что-то. Просто как компания пока. Или в служении, или интересуетесь. Подружитесь как коллектив, как друзья. Как лучшие друзья сначала. И подружитесь между собой год, 2, 3, 4. Сколько вам угодно, пока вы не будете знать точно, кто это. Кто женщина, кто мужчина. Когда вы станете лучшими друзьями, это самое лучшее время жениться. Когда вы хорошо знаете друг друга. Спасибо. Следующее, когда лучше жениться. Вы должны жениться только после того, подойдите сюда, молодые. Или вы хотите, чтобы вам музыку играли? Хорошо, давайте тогда. Или не надо уже музыку? Хорошо, подойдите, говоря музыку, уже не надо время. Мы готовы жениться после того, как вы пройдете подготовка. Вы не готовы жениться, если у вас не будет подготовка. Вы должны подготовиться к браку. Как это подготовиться? Обоим. Вам надо ходить в школу подготовки к браку. Вам надо сдать все вопросы. Вам надо пройти все различия между вами. Вам надо увидеть, какие разницы в ней, что мне не нравится, что не нравится в нем. И обговорить эти вещи. Никогда нельзя жениться, пока не обговорить различия между вами. И пока не решит эти различия, нельзя жениться. Слушайте меня или нет? Следующее. Не спешите жениться, пока у вас не будет настоящей саможертвенной любви. Следующее, я уже спешу, вы уже смотрите на них, как экспонат, они уже перед вами. Алло, не спешите жениться. Слушайте меня, не спешите жениться, если вы не уверены, что вы достаточно взрослые. Надо стать взрослым ментально, разуме, зрелым, стать мужчиной по-настоящему, знать, что такое мужчина, ответственность мужчины, и что жена ждет от тебя как мужчина. И стать женщиной, полноценной, взрослой, быть готов заботиться о другом. Следующее, нужно стать взрослым физически, то есть надо быть, стать взрослым финансовым независимым. Надо стать зрелым духовно, стать зрелым в возрасте. Следующее. Не женитесь и не спешите жениться, если вы не уверены, что это брак на всю жизнь.
Когда вы знаете, что вы любите его на всю жизнь, только тогда и женитесь. Если не женитесь и не спешите жениться, если вы замечаете, что что-то не то, какое-то сомнение, какие-то переживания. Если есть сомнения или переживания, не женитесь. Не спешите. Следующее. Прежде чем жениться, наладите все вопросы предыдущей жизни. Если у девушки был парень или парень в миру, или раньше в церкви, разрешите все вопросы. Будьте уверены, что все точки поставлены, что вы разрушились и что вы разорвали все отношения. Если были дети у парня в миру, пускай дети дадут согласие. Или у девушки были дети. Пускай дети дадут согласие. Только если есть согласие, все близких людей, родственников, тогда можно жениться. Следующее. Не женитесь, пока вы не обговорите 3 ключевые вопроса. Вам нужно обговорить между собой, какие вы видите ваше будущее. Вы должны жениться, если у вас есть одни и те же самые ценности, цели в жизни. Ну, не обязательно, что он уже стал миллионером, бизнесменом, а уже стал проповедником или что-то такое. Нет, не в этом плане. Но вы должны иметь одну ценность в том, что вы оба верующие, вы оба хотите служить Богу, вы оба хотите распространять Царство Божье, что-то подобное. Вы должны быть конкретны, вы должны обговорить ваши ценности совместные. Следующее, вы должны обговорить вопросов денег, какое ваше отношение к деньгам, бюджетам и так далее, как вы планируете жить. Следующее, вы должны обговорить вопросы секса, вы должны читать литературу о сексе, вы должны обговорить, какие ваши проблемы в этом плане. Следующее, вы должны обговорить вопросы о здоровье, вы должны сдать тексты, вы должны сдать анализ, и вы должны пройти анализ, чтобы все было известно, что он здоров и она здорова. А то он будет иметь СПИД, или она имеет СПИД, и тебе через полгода поставят тоже диагноз. Так что нужно провести тест. Следующее. Нужно обговорить об отношениях к родственникам. Нужно обговорить об отношениях к родственникам, родителям и так далее. И что вам нравится в друг друге, или что не нравится, и от чего нужно, как можно решить эти вопросы. Либо смириться с ними, либо помогать друг другу с этим. Следующее. Не спешите жениться, если ваши родители вас не благословляют. И духовные родители, и физические родители, пускай они вас благословляют. Это важно. Ну что, все остальное, друзья, найдите в конспекте.